В России будут запущены сразу несколько новых национальных проектов, которые коснутся ряда сторон жизни российского общества. Эти планы во время ежегодного послания Федеральному собранию анонсировал президент Владимир Путин. Новые национальные проекты будут посвящены сфере труда, а также вопросам защиты семьи. Реализация некоторых из них начнется уже в этом году. Подробности в сюжете. Первым из новых национальных проектов, о запуске которых объявил российский лидер, стала программа «Семья». Говоря о проекте, Путин отметил, что демографическая обстановка в России остается сложной, несмотря на то, что число многодетных семей в стране только за 4 года выросло на 26,7%. Глава государства сообщил, что на выполнение новой программы будет выделено 75 миллиардов рублей. И поступать средства начнут с 2025 года. Из послания президента следует, что национальный проект будет действовать до 2030 года. В рамках программы россиянам будут положены налоговые вычеты. За рождение первого ребенка родители получат 1,4 тысячи рублей вычета, за второго в 2 раза больше – 2,8 тысячи рублей, а за третьего и последующих уже 6 тысяч рублей. Действие уже существующих программ поддержки семьи, в числе которых и выплата материнского капитала, также будет продлено до 2030 года. Нужна постоянная работа, направленная на повышение качества жизни семей с детьми, на поддержку рождаемости. И для этого мы запустим новый национальный проект, который так и называется «Семья». В ряде конкретных инициатив прямо сейчас и скажу. Первое. Российские регионы в дополнение к федеральным программам реализуют свои меры поддержки семей с детьми. Я хочу прежде всего поблагодарить коллег за эту работу и предлагаю дополнительно помочь субъектам федерации, где уровень рождаемости ниже среднероссийского. Это особенно важно для Центральной России и Северо-Запада. Вот в 2022 году в 39 регионах суммарный коэффициент рождаемости был ниже среднероссийского. До конца 2030 года направим таким регионам не менее 75 миллиардов рублей, чтобы они могли нарастить свои программы поддержки семей. Средства начнут поступать со следующего года. Еще один новый национальный проект посвящен поддержке российской молодежи. Его реализация начнется уже в этом году. В рамках его выполнения власти будут консолидировать все позитивные наработки из сферы молодежной политики. Российские власти будут поддерживать классных руководителей и школьных кураторов. Так, советникам директоров школ по воспитательной работе будет положена дополнительная выплата. Ее размер составит 5000 рублей. Советники директоров будут получать выплату с 1 сентября этого года, а кураторы и классные руководители уже с 1 марта. Предлагаю консолидировать позитивный опыт в сфере молодежной политики. И уже в этом году запустить новый национальный проект «Молодежь России». Это должен быть проект о будущем и для будущего нашей страны. Именно так понимают свое призвание, свою высокую миссию и ответственность за молодые поколения наши школьные учителя. Огромное вам спасибо за ваш подвижнический труд. В том, чтобы ребята чувствовали себя единой командой, обрели опору в жизни, велика роль наставников. В рамках проекта «Кадры» в каждой российской школе будет запущена программа профориентации, чтобы обеспечить связку работодателей и сферы образования. По словам главы государства, в планы властей входит подготовить около 1 миллиона специалистов рабочих профессий, которые начнут трудиться в высокотехнологичных сферах российской экономики. В ходе выполнения национального проекта около 124 миллиардов рублей будет выделено только на ремонт общежитий и спортивных объектов российских техникумов и колледжей. Кроме того, по всей стране будут построены около 40 студенческих городков. Всего же на проект будет выделено около 400 миллиардов рублей. С нынешнего учебного года во всех школах страны развернута система профориентации. Ребята, начиная с 6 класса, могут познакомиться с разными специальностями. Обращаюсь сейчас к руководителям предприятий, научных и медицинских центров. Пожалуйста, приглашайте к себе школьников. Пусть ребята посмотрят цеха. Вот как мне предлагали в одной из моих поездок, заводские музеи, лаборатории. Обязательно включайтесь, прошу вас в эту работу. На принципах тесной кооперации образования и предприятий реального сектора мы реализуем проект «Профессионалитет».
Он позволил обновить образовательные программы для авиа- и судостроения, фармацевтики, электроники, оборонной и других отраслей. Для этих сфер до 2028 года предстоит подготовить порядка 1 миллиона специалистов рабочих профессий. Такие подходы мы должны распространить на всю систему среднего профобразования, включая подготовку кадров для школ, больниц, поликлиник, для сферы услуг, туризма, учреждений культуры, творческих индустрий. Владимир Путин обратил внимание на проблему продолжительности и качества жизни в сельских территориях России. По заявлению президента, к 2030 году власти должны обеспечить ожидаемую продолжительность жизни на селе в 78 лет, а позже поднять эту цифру до 80 и более лет. Для того, чтобы увеличить продолжительность жизни, государство выделит не менее 1 триллиона рублей на строительство и ремонт объектов здравоохранения в российских регионах. Кроме того, Путин объявил, что в срок до 2030 года услугами долговременного ухода должны быть обеспечены все нуждающиеся, а тем, кто регулярно следит за своим здоровьем и проходит диспансеризацию, будут предоставлены налоговые вычеты. Сейчас средняя продолжительность жизни в России превысила 73 года. Мы вернулись на тот уровень, который был до пандемии коронавируса. К 2030 году ожидаемая продолжительность жизни в России должна составить не менее 78 лет. А в дальнейшем, как мы и планировали, предстоит выйти на уровень 80+. Особое внимание нужно уделить сельским территориям, регионам, где продолжительность жизни пока ниже, чем в среднем по России. На решение этих задач будет нацелен национальный проект «Продолжительная и активная жизнь». При этом важно, чтобы росла продолжительность именно здоровой, активной жизни, чтобы человек мог посвящать свое время семье, близким, детям, внукам. Мы продолжим федеральные проекты по борьбе с сердечно-сосудистыми, онкологическими заболеваниями, а также с диабетом. Новый проект «Экономика данных» предполагает поддержку властями стартапов и предприятий, которые производят оборудование для хранения и обработки данных. На программу российские власти планируют выделить около 700 миллиардов рублей. Первое. Мы должны быть независимы, иметь все технологические ключи в таких чувствительных областях, как сбережение здоровья граждан, продовольственная безопасность. Второе. Нужно достичь технологического суверенитета в сквозных сферах, которые обеспечивают устойчивость всей экономики страны. Это средства производства и станки, робототехника, все виды транспорта, беспилотные авиационные, морские и другие системы, экономика данных, новые материалы и химия. Путин подытожил, что все эти программы должны быть утверждены правительством уже до конца этого года. Суммарно на выполнение национальных проектов правительство выделит более 2 триллионов рублей.